Так, готов? Поехали. Мы находимся возле одного из командных пунктов базы ракетной, которая разрушена. Следуем за нашим агентом. Который, я подчеркну, бесплатно согласился провести экскурсию для вашего телеканала. Лицо его по известным причинам не показываем. Мы ну, видимо, окопы. Это по траншеи, траншеи. Здесь еще партизаны при Второй мировой бегали. Оборонялись, а так серьезно? Нет, тут... а, ну он шутит, шутит. Вот мы подходим к руинам. данного ЗКП базы одного из ЗКП наш, наш агент ведет сюда видно уже современные граффити пройдем за агентом. Своем здание. Смотрите, пожалуйста, этот бункер. Это один из ходов сообщения видно правда плохо по понятным причинам мы не будем спускаться в бункер. а змеи могут быть змеи змеи утварь всякая наш бюджет маленький поэтому не будем рисковать жизнью Они мне хоть заплатите Конечно, на Пасху. Видим этот проход. Мы в здании. Видно остатки проводки. Вот здесь сидел, в этой комнатке сидел начальник караула. Плохо видно, конечно. Ну, в разрушенном состоянии уже, в аварийном состоянии. Вот, посмотрите, вот здесь. Ну, это, по-видимому, туалет. санузел, санузел. Санузел. Так. Можно смотреть вверх. Вверх вылазил пулеметчик. Там пулеметное гнездо находилось. Здесь смотровые окна. Хочу акцентировать ваше внимание на том, что здесь можно было проводить обзор с четырех сторон. Обратите, внимание, одно окно, разверните товарищ отрад. сюда вот еще одно окно. Вася, Вася, разверните. Вася, сними вот окно. Вот. Окно. И можете подойти и смотреть, что происходит. Да, вижу, конечно. Все простреливалось, все контролировалось. Склоны, все. Само здание находится на высотке. Мы это заметили при входе. Видим какие-то надписи. Это уже современная молодежь. Поставили мемуары свои. Здесь были рубильники. Включались вон дымоходку. По-видимому это вентиляция. Какая да, это так, ну Вот все. Все разрушено. Никому не, не надо. Мы покидаем этот пункт он останется в истории как говорится может быть они вспомнят посмотрев эти кадры уникальные эти кадры еще не делал никто в мире наша группа благодаря согласию нашего агента рассказать о базе о ДКП Впервые узнала все об этой базе.